Привет, с вами снова Соколов Григорий. На этом видеоролике я хочу вам рассказать о надье. Надье из 3 бревен. Многие скажут, что надья бывает только из 2 бревен. Я с вами не соглашусь, радикально не соглашусь. Спросите любого туриста, который где-то 70-х годов рождения или раньше, они вам скажут, что по ихнему детству всегда надья значилась как таежный костер из 2 или из 3 бревен, сложенных определенным порядком. То, что сейчас начинают вот такую тенденцию как бы западную гнать, там насчет индейской скрипки, это разведение при помощи трения лучка, будто у нас не раньше так не разводили, то, что надья, там это обязательно из 2 бревен вверх и низ, то есть это все, по-моему, там влияние какое-то извне, чтобы у нас что-то все разрушить, всю нашу историю. Давайте, как бы, не знаю, можете ругать меня, можете не ругать, мне абсолютно параллельно, у меня есть свое мнение, и я его придерживаюсь. Значит, итак, надья из 3 бревен. Значит, это очень надежный костер. Он не боится ни снежных обвалов снега с веток. Допустим, если, например, поставили случайно там намело на ветках снега, и снег обрушился вниз, он выживет. Он дает обширное, хорошее тепло. Он дает хороший свет, если вам это нужно. И довольно просто изготавливаться, гораздо менее капризный, чем надья из 2 бревен. Итак, для чего, то есть с чего начнем? Значит, нам нужна древесина, то есть нам нужно дерево, то, которое будет сжигаться. В принципе, пойдет любая древесина сухая, но вот в наших широтах, точнее вот в широтах вот средней полосы, вот сейчас вот я вот, у нас вот сосновый бор, есть, конечно, у нас еловые участки, ельником забиты. Ну вот сосна, такие сосна, это хорошо. Чем сосна лучше, чем ель? То, что у сосны уголь горит практически не взрываясь. У ели очень много смолы внутри, и вот эта вскипающая смола, она разрывает древесину, и происходит выпрыскивание смолы наружу с резким хлопком, с разбрасыванием углей, что влечет за собой подпаливание одежды. Нам это не нужно. То есть нам нужна сухая сосна. Но у сосны есть одно маленькое но. Вот смотрите, вот вроде хорошая сосна, сухая. Кора вообще, вообще там практически отсутствует. Вроде идеальная древесина для запаливания. На самом деле есть маленькое но. Вот поглядите внимательно, сейчас я вам покажу наверх. Так. Если посмотреть повнимательнее. Так, сейчас я вот наверху ветки. И увеличить, если сейчас увеличим, вы обнаружите, что там, видите, живые иголки. Вроде сосна сухая, вот, до самого корня все сухое. А в то же время там живые иголки. Естественно, чтобы этим живым иголкам жить, нужно чем-то им питаться. То есть сразу внимательно, когда смотрите по деревьям, не смотрите чисто на кору. Кора хороший признак, да, что дерево может быть сухим. Смотрите больше наверх. Ищите сухие деревья по макушкам. Если там нет листочков или там хвоинок живых, значит дерево пригодно для нашего использования. Дальше. Значит, второй критерий, который нас интересует, это то средство пиления или рубки, которые у вас есть при себе. И, в конце концов, сколько у вас сил есть при себе. Значит, можно простейшие костры сделать таежные, просто сделать навалку бревен между собой, то есть навалили небольших деревцев. Их очень легко заготавливать. Я уже показывал это на других видео, как это все делается. Но если уж, как сказать, работаем с надьей, то нам нужно, как сказать, аккуратные несколько бревен, так, чтобы их хватило хотя бы на время сна. 8 часов хотя бы горения. Для горения 8 часов вам достаточно, вот, например, для надьи двойки, вам достаточно бревна приблизительно, сантиметров 25 сантиметров где-то приблизительно. Они прогорят, и вам еще с лихвой еще останется еще и жертву приготовить. Надья из 3 бревен, она сгорает немножко побыстрее. Почему? Потому что у нее есть приток воздуха мощный между 2 нижних бревен. Процесс окисления происходит гораздо быстрее, гораздо больше площадь сгорания, поэтому как бы и сгорает где-то на треть больше. То есть нам бревнышко нужно еще покрупнее немножко.
Вот приблизительно сантиметров около 30-40, наверное. Вот на бревнышко могу подойти, но, конечно, немножко великовато, чуть-чуть. Ну и живое. Так что давайте поищем немножко другое, какой-нибудь стволик. Вот я нашел сосенку без коры и без иголочек. Это очень хорошо. Хороший стволик. Что ж, осталось его разделать на 3 части. Длина каждой части должна быть приблизительно ваш рост. Ваш рост очень легко измерить размахом рук. То есть руки размахнули, примерили. Это ваш, как сказать, размер. Значит, мне вот удобнее елочку завалить в том направлении. Поэтому я сейчас сделаю вот здесь зарубку. Потом с другой стороны подрублю, туда все улетит. Поехали. Прикоснувшись губами к древесине, вы понимаете сразу, сырая она или сухая. По запаху уже определить, насколько она просмолена. Древесина хорошая. Ну вот пошла, видите, трещина пошла вниз, так по оси идет. Теперь задача разделать на 3 бревна размах рук. Вот раз, вот здесь. Ну и так далее. Ну вот уже заготовлены 3 бревна. Теперь задача приготовить сам костер и запалить его. Значит, первое, что нужно сделать, и после того, как у вас дрова заготовлены, вы должны расчистить место для будущего костра. Если у вас снег очень глубокий, то должны сделать все возможное, чтобы этот костер не провалился у вас. А вообще этот костер хорош, когда снега не очень много. Если, например, взять надью из 2 бревен, она вниз жар не дает. Она горит в 2 стороны и все. У надьи из 3 бревен часть языка пламени идет вниз, под себя. Кстати, это опасно насчет того, что если этот костер разводить на торфяниках. Ну, просто торфяник может загореться даже зимой, без проблем. Ночью только посидишь, уйдешь, а с весны тут все выгорит. Ну, здесь у нас как бы не торфяник, здесь у нас под низом там песок, поэтому мне этого бояться не стоит. Хотя часть, конечно, брусничника точно я попорчу. Некоторую. Нужно, чтобы костер не провалился, мне нужно сделать подложку. Подложку я сделаю из старой елки, которая повалилась от ветра. От нее возьму 2 жардины. Чем рыхлее снег, тем длиннее будут жардины.
они должны упираться и всем весом держать этот самый наш костер. Ну, опять же говорю, это только при тех случаях, если снег очень глубокий. Но при очень глубоком снеге я этот костер разводить все-таки не рекомендую. То есть это хорошо, когда вот в демисезонное состояние, когда снега не очень много. Или когда возможно до земли все-таки докопаться. Так, ну что, ладно. Значит, вот у вас подложки, вот у вас 3 бревна. Значит, как нужно выкладывать бревна? Значит, бревна выкладываются в зависимости от того, сколько лежек будет. Если будут 2 лежки, то есть с правой и с левой стороны у людей, или с 2 сторон будут греться, то лучше делать так, чтобы костер был симметричный. То есть верхнее бревно лежало приблизительно посередине. Ну, то есть получается, что это вообще 2 ложить самое маленькое бревно, то есть 2 пониже крупных, 1 маленькое поверху. Потом, в крайнем случае, можно докинуть еще одно бревнышко, по крайней мере, ствол еще длинный. Если же вы лежите с одной стороны на дне, то вам лучше всего делать так. 2 нижних бревна укладываются таким способом, то есть ближе к макушке, то есть самое тонкое бревно лежит ближе к вам. Вот ближе к макушке, это у нас вот это бревно. То есть, допустим, вот во фронтальную сторону к вам, если смотреть. То есть, вот это бревнышко у нас самое тонкое. Его кладем ближе к вам. Так. Вот так вот. Хорошо. Сучки у елки не дадут раскатиться. То есть, видите, бревно как бы упираться в сучки. Никуда. Можно, конечно, делать всякие колышки, забивать, там, подпорки из поленьев делать. В принципе, можно без проблем. Вариантов очень много будет. Никакие варианты не возбраняются. Второе бревно должно быть немножко больше по диаметру. То есть, это уже среднее бревно идет. Не от макушки, это макушка, а потом идет среднее бревно. То есть, его ставим вторым. Так, второе бревно у нас вот это. Ну, сосенка мне попалась больно ровненькая, поэтому как бы этого эффекта уже не будет. К сожалению. Так, сейчас чуть-чуть подвину. Вот этот. Вот. Вот. Ну, в принципе, даже сейчас видно, что это бревнышко немножко выше. Что это даст? Когда мы положим третье бревно, самое крупное, оно будет в навалку на этом бревне. Сейчас покажу. Опа-на. Вот. Ну, сейчас оно почти посередине висит, конечно. Это не есть хорошо. Но все-таки, когда вот более сосенка более такая конусная, бревно чуть ли не так, чуть ли не вертикально стоит. Можно, в принципе, перехитрить весь этот костер, просто-напросто подложив под дальнее бревно чурбачки, тем самым как бы приподняв надью немножко. Можно, конечно, сейчас импровизировать все это, попробовать. Ну, давайте симпровизируем тогда уж что. То есть, вот если приподнять немножко, то бревно будет, вот это бревно будет почти лежать на том. Так. Сейчас. То есть берем и подставляем сейчас с одной стороны.
с другой стороны. Вот так вот. Так, видите, эти два бревна стали почти вертикально. Я с камерой еще поставлю сбоку, то будет видно. Так, давайте лучше сразу поставлю. То есть видно, да? Вот эти два бревна стали почти вертикально. Именно они будут давать тепло более горизонтально, то есть идущее во все стороны. Значит, для запала нам что нужно? Нам нужно обязательно насобирать какой-либо хворост. Это может быть нижние ветки елок, дальше береста. Ну, давайте покажу заодно уж, где и как чего их можно достать. Ну, вот у нас елочка. Довольно-таки взрослая. У нее тут очень много веток сухих, которые не имеют иголок. У ствола их гораздо больше, конечно. То есть их там ломать вообще в одно удовольствие. Из-за того, что лапник очень хороший, густой, вот эти ветки, они остаются не намоченными, даже в сильные снегопады. Ну, в оттепели, конечно, бывает, что и подмачивают их, конечно, но они очень быстро все равно просыхают и загораются. Ну вот, насобирали некоторое количество хвороста, этого нам вполне хватит для того, чтобы растопить. Хочу, кстати, еще показать одну вещицу маленькую, довольно интересную. Смотрите, видите, это бугорок. Угадайте, что это? Муравейник. Старый муравейник. Сейчас все муравьи залезли поглубже, сидят там в глубине, такие в полудреме. Ну да, кстати, в полудреме. Такие, в общем, спят они там сейчас практически. Снаружи, вот верхняя часть, она очень твердая, она промокла от влаги, вот то получается такая корочка. Если эту корочку разрушить немножко, то можно докопаться до... Ну, я не буду сейчас разрушать, если ногой пнуть аккуратненько, эта скорлупка лопается, и там внутри великолепный труд. То есть, вот подгнившая, это все хвоя такая, в общем, для растопки самое то. Ну, мне, в принципе, она сейчас не нужна. Поэтому трогать ничего не буду. Ну, там, если немножко горсточку возьмете, так ничего страшного не будет от этого. Муравьи быстро все равно каждую весну все равно заново все перестраивают весь верх. Так, теперь осталось еще с берестой разобраться. Вот у нас березка. Она может без проблем вам дать коры для растопки. Многие вандалы берут нож, вырезают куски, обдирают все это. То есть, не знаю, ну, натуральные варвары. Зачем это делать, когда каждая береза может, ну не каждая, конечно, они в основном, они отдают сами кору, какую нужно. Когда вот березка вот в таком возрасте, ну или помоложе немножко, очень старые, это они, конечно, так уже скромничают немножко с раздачей своей коры. Вот, у них кора, ведь она не тянется толком. То есть березка-то растет, а вот те кольца, которые нарастают, они начинают лопаться. Они же не могут растягиваться. Они же нарастают изнутри наружу. И верхние слои начинают отслаиваться вот такими вот слоями. В принципе, березе это не нужно. У нее снизу уже наросла новая хорошая кора. То есть не надо жадничать. Берите то, что дают. Эта кора замечательно горит. Она же просохшая. Не надо ничего резать ножом. Зачем? Вот видите, несколько минут насобирал кучу коры, березе ничего не навредил.
Ну что ж, теперь осталось только растопить надью. Ну вот у нас растопочка есть. Ее вполне хватит на растопку. Теперь нам нужно подготовить саму надью. То есть те места, которые будут гореть. Вот если запаливать целиком бревно, само бревно если запаливать, годовые кольца, вот те слои, которые на бревне замыкаются вокруг по окружности, они запаливаются очень тяжело. Чтобы произошло воспламенение гораздо быстрее, чтобы быстрее надья занялась, нужно сделать чего? Нужно просто-напросто немножко эти слои разрушить. Ну, конечно, можно распалить и обычным способом, допустим, там самое просто развести костер, в конце концов там все разгорится. Ну, как бы, если есть время, то лучше все-таки попробовать немножко разрушить слои. По крайней мере, я стараюсь так делать. Так, вот. Тем более кора, сама кора, вот эта кора, она все равно будет затруднять горение. Она как термос. И надо ее все равно как-то убирать. То есть убираем только что ту часть, которая находится посередине, между тремя бревнами. Значит, убирать можно разными способами. Можете сани. Можно убирать. Вот, если, например, у вас есть здесь таежный топор, у него, видите, вот эта часть лезвия, она округлая немножко, чуть-чуть. Можно ударять им сверху вниз по движению немножко под углом. То есть, видите, как бы топор находится под углом, а ударяйте сверху вниз. То есть, не вот так вот, а вот так вот. Что получается? Топор как бы врезается в древесину, и комель, вот этот, в смысле обух топора, он как бы идет дальше, выламывая щепу. То есть происходит как бы следующее. Теперь достаточно того, что вот так легонько раз, и все ушло. Можно также делать это вдоль немножко. Ну тут немножко неудобно, но это ладно, ничего страшного. То есть вот. То есть видите, удар, как бы удар, и топор как бы выламывает. Теперь совмещаем два бревна между собой так, чтобы вот эти обтесанные места совместились между собой. То есть рядышком стали. Вот так вот. Ой, переборщил. Вот. Аккуратненько. Опа. Так, у верхнего бревна мы это делать не будем. Почему? Дело в том, что вот в этом месте создается очень серьезная тяга между двумя бревнами. То есть здесь уголь, он горит, восходящий поток идет вверх, и происходит резкий подсос воздуха. И этот воздух с силой, разогретый воздух, ударяет в верхнее бревно. Если мы подтешим точно так же, как вот эти нижние, оно сгорит в несколько раз быстрее. Ну да, оно будет давать больше тепла. Больше тепла будет давать, но оно и сгорит быстрее. Но нам как бы это не нужно. Ну, как бы, если будет сильный мороз, то, конечно, это понадобится. Тогда придется еще одно бревно на всякий случай заготовить, чтобы было на замену верхнему. Так, ну что, распаливать будем двумя-тремя кучками. Лучше всего распаливать по краям. То есть с одного края и с другого края. Чтобы она как бы надья начала расходиться по длине с двух сторон. Веточки начинаем сначала ломать самые тонкие.
самой макушки. А потом уже перейдем на самые крупные. Мелкие веточки нам нужны для растопки, чтобы появился самый жар. Задние части веток нам нужны для угольков. Именно угольки дадут в дальнейшем самый серьезный жар, который запалит надью. Так. Веточки накладываем немножко поперек, потом их подуберем. Почему? Да чтобы просто воздух мог выходить с той стороны, с обоих сторон от бревна беспрепятственно. То есть вот так вот. Вот. Но старайтесь, опять же, не перестараться этими веточками. То есть, опять же, бревно должно все-таки не скатиться вниз. Не должно скатываться. Поэтому я лучше еще подпорку себе поставлю. Сейчас он из этого самого. Вот так вот из этого. Берем бревнышко, ставим сверху. Ох ты, господи, блин, давай аккуратненько. Так, хорошо. Дадим немножко воздуху, подложив под низ щепочки. Той щепочки было недостаточно немножко. Так. Вот сейчас происходит довольно интересный эффект. Три бревна начинают разогревать друг друга. Создается тяга воздушная, то есть огонь ударяется сюда и начинает высасывать снизу, то есть в воздух. Свежий воздух поступает снизу вверх, получается как бы как горн, который раздувают. Вот главное отличие от надьи из двух бревен. Надья из двух бревен, она очень капризная штука. Если, например, два бревна не обтесать, если не сделать желоб, то там происходит следующее. То есть там как бы внешний сгораемый, вот, допустим, ну опалили, там все, значит, все горит вроде бы. Оставляйте два бревна не обтесанные, в смысле с углями. Воздух на нижнем бревне, вот в этих местах, допустим, сгорает, начинает стелиться вверх. И уже без доступа воздуха начинает идти, то есть сверху для углей не хватает воздуха, они начинают гаснуть. А так как внешние угли далеко от верхнего бревна, они тоже начинают гаснуть. Ну, как бы для этого вот сделать, на надьях, которые вот из двух бревен обычно делают затесы. С одной стороны и с другой стороны делают затесы, и тогда уже плоскостями углю гораздо проще греть друг друга. Ну вот, сейчас оно быстренько все разойдется. Так. Посмотрите, сколько времени. Ну вот я сейчас запалил. Сейчас времени 1:30. 15:23. Бревна. Так. Раз, два. Раз, два. 22 сантиметра в диаметре. Ну, верхнее бревно 22 сантиметра. Что ж, теперь посмотрим, сколько это времени надья прогорит. Подождем. Сколько времени она будет функционировать. Ну а дальше вы сами смотрите, какого диаметра вам бревна нужны будут, для того, чтобы нормально просидеть ночку. Сколько нужно бревен будет заготовить себе. Вот прошло всего лишь 5 минут.
5 минут горения. Видите, даже светочки еще некоторые не прогорели. Уже костер Надья уже вышел в режим. То есть появились внутри ярко выраженные угли. Тяга очень хорошая. Сейчас наша задача уменьшить тягу немножко. Для чего? Чем меньше тяга, тем меньше будет прохождение свежего воздуха, тем замедленнее будет горение. Тем на дольше ее хватит. То есть нам нужно сейчас убрать все вот эти щепочки, которые мы вставили для того, чтобы увеличить тягу. Щепочки, веточки, которые там не прогоревшие, затолкал внутрь все это. Так. Так, вот она. С другой стороны то же самое. Ну вот. Сейчас еще немножко он... вот там чуть-чуть. Сейчас, то есть, он уже не затухнет. Сейчас его хоть снегом забрасывай, хоть чего. Сейчас немножко разойдется, вот тут появится уголь, и он будет работать как калорифер. Ну вот, прошло полчаса, режим вышел. То есть нормальный рабочий режим. Видите, снаружи появились угли. Здесь идет довольно сильный жар. Сразу же сильный жар. Если, например, у Надии в 2 бревна, там весь воздух как бы идет по касательной и немножко идет просто лучевой, то здесь идет такой вот прям подток тепла, чувствуется вообще серьезный за счет поддува. Поначалу бревно будет сгорать не очень равномерно, поэтому изредка нужно его будет поправлять. Каким образом? То есть, что будет происходить? Дело в том, что бревна немножко как бы обгорая, не сдвигаются, они имеют опору друг об друга, поэтому они как бы сгорают, но не сдвигаются. Поэтому изредка нужно их как бы поправлять чуть-чуть. То есть, допустим, немножко сдвигать между собой. Это только что поначалу нужно такое. Вот. При этом сгорание резко уменьшается, то есть замедляется. Тепла гораздо больше становится за счет такого приподнятого состояния. Чем хорош еще вот костер Надья, то что на нем очень удобно готовить пищу. Каким образом? Да очень просто. Сдвинув бревно в сторону, вы можете без проблем сюда поставить котелок и приготовить себе пищу. Пищу приготовили, там, допустим, что-нибудь там пожарили, если нужно что-нибудь. Обратно задвинули, опять он у вас рабочий становится. На Надье из 2 бревен вы такое не сделаете, к сожалению. Там единственный вариант, это только что подвесить котелок вот сбоку, вот таким вот образом. Ну что ж, будем дальше ждать. Прошло 2,5 часа. Щелочка придерживается такой ширины, как и была. Чуть уже 3 пальцев. Потому что края подгорают постоянно, и бревно как бы стабилизируется. Из-за того, что 3 точки опоры, они стабилизируются очень ровно. Значит, вот сейчас самое пекло началось. Ну так оно и раньше началось, но сейчас как бы вот печет вообще хорошо. И потом еще будет хорошо печь. Вот сантиметров 50-80, вот уже руку удержать тяжело. Вот здесь уже, блин, можно уже мясо готовить. Сантиметров 30, если подольше держать. В чем этот, вот, почему такой эффект интересный? По сравнению с Надьей двойкой. Из 2 бревен, которая. Надья двойка, она греет верхнее бревно, нижнее греет, а нижнее бревно греет верхнее. Получается, слои углей, те, которые греют вас, они ничтожно маленькие. То есть вы как бы на них глядите в профиль. А тут, что самое интересное,
Тут как бы вот ближайшие два бревна, да, они греют друг дружку. Но сквозь них, вот тут через ту щель, видно следующее бревно, которое уже дает тепло сюда. Очень сильный поток лучевой. И это из-за него очень жарко становится. Сейчас, если даже сугроб сверху упадет снежный, ничего с ней не случится. Она все равно раскочегарится, разгорится. Без проблем. То есть эта штука вообще надежная, стабильная. Вот прошло 4,5 часа. Значит, обратите внимание. Сляги, которые были, они уже перегорели, упали с обоих сторон. Ихняя задача, напомню, была приподнять заднее бревно. Заднее бревно у нас, скажем так, прогорело настолько, что оно уже упало вниз, вообще вниз упало абсолютно. Два бревна, которые лежали друг на дружке, они так и продолжают стоять друг на дружке. То есть задний экран уже, как бы сказать, спустился немножко пониже, скажем так. То есть сейчас как бы получилось, что надья перешла в режим, как сказать, вертикальной надьи из двух бревен. С дополнительным грилем с той стороны. Если бы бревно сзади было крупнее размером, как обычно делают из трех бревен, то оно бы сгорало гораздо, естественно, сгорало бы гораздо дольше. И дольше вот сохранялся этот эффект вот, на стенке. Ну, сейчас как бы, ну что делать? Ну, отпустила я, что делать? Зато эти верхние два бревна как стояли, так и стоят. То есть сейчас будут гореть и гореть еще долго и упорно. В таком щадящем режиме. Хотя жар до сих пор очень хороший. Если поставить надью симметричную, то есть не наклонную, вот, например, если бревна одинаковые, поставить не наклонную надью, а симметричную, то есть два снизу бревна ровно и сверху лежит еще одно, чтобы равномерно было горение, то произошло бы следующее, то есть верхнее бревно первее сгорело, отпустилось туда, а нижние уже, как бы сказать, так уже были на подхвате. То есть можно достаточно было еще одно бревнышко бросить и все. В принципе, мне сейчас тоже достаточно сзади бревно еще положить, но я это делать не буду. Как бы, пускай уж как тлеет, так и тлеет. Само по себе, чтобы вам хотя бы иметь представление, как она из себя, как она меняется. Вот. Сейчас времени 6 часов 31 минута, то есть 6:30. Я запалил в 1:30, то получается 5 часов. 5 часов горения. Сейчас она в устойчивом режиме от надья. Устойчивый режим вертикальной надьи. Заднее бревно, как я уже сказал, сгорело из-за того, что стояло под углом, под некоторым. Вот что хорошо у таежных костров, то, что их всегда можно отреставрировать. Я сейчас закончу эксперимент. Вот сейчас еще одну фишку покажу. И закончу, потому что дальше уже просто бессмысленно. Если вы ночевали когда-нибудь в лесу, вы сами можете для себя даже сказать, да, мол, это была правда. То, что ночью в лесу все равно несколько раз за ночь просыпаешься. Хочешь этого или не хочешь, от малейшего шороха или там как-нибудь все равно ворочаешься. Там что-то где-то припекло или наоборот где-то прохладнило. Поэтому все равно, когда спишь возле надьи, всегда несколько раз за ночь проснешься. Как бы вы это не пытались, если вы не пьяны, конечно. Если вы видите, что надья, как бы сказать, вот-вот способна, в принципе, ну сейчас она еще долго, говорю, будет гореть, но если вы видите, что начинаете беспокоиться о том, что надья может разрушиться, вы можете ее быстренько отреставрировать. Каким образом? Ну, вы видели, какое дерево я завалил, то есть из него я взял всего лишь 3 бревна. Естественно, там еще куча материалов есть. Вот меня вот всегда тоже добивают, почему люди делают надью из 2 бревен, когда куда весь остальной ствол девают. Непонятно. Ну вот, вариант довольно простой. Значит, вот эти 2 бревнышка у нас целое. Одно бревнышко там сзади сгорело. Что я могу сейчас сделать? Я могу положить эти 2 бревнышка по горизонтали под низ и сверху положить еще одно большое бревно. Могу положить большое бревно сзади. И оно как бы снова начнет работать, как и прежде. Я, наверное, сделаю так, как и есть. Вот сзади запихну и все. Вот у меня есть сидушка. Все равно идет ничего. Так.
Вот я подкладываю ее сзади. Опа. Надо ее подпереть чем-нибудь, чтобы она не отлетела. Чуть-чуть. Так вот. Вот видите, секундное дело, и Надя начала работать с новой силой. Чем мне не нравятся коростаежные костры. Ну, думаю, это видео было для вас полезным. С вами был Соколов Григорий. Заходите ко мне на страничку в YouTube. Надеюсь, вы найдете для себя что-нибудь еще полезное. Всего доброго, пока.